Тимур, братец, приветствую тебя. Слушай, спасибо. Болели ноги, правда. Вот, не верил в твою, как говорится, ерунду Ахиджама. Вот, знаешь, была такая тяжесть в ногах постоянно. Вот в работе, в суете. Вот. И после того, как ты предложил, сделал, вот уже прошла неделя, я тебе скажу честно, ну, постоянно на ногах, в движении. Вот, вообще легкость такая, знаешь, облегчение. Вот. Ну, тема классная у тебя, крутая. Поэтому я тебя буду рекомендовать всем, реально. Будешь ездить по всей России и делать людям доброе дело. Все, давай, тебе хорошего дня. Жду в гости, и я готов уже на следующий сеанс.